Ми розпочинаємо. Так, магія римованих рядків указку перетворює буденність. Мелодія душі в серцевий спів, безбарвні дні захоплює в натхненність і наповає барвами слова. Неначе розмальовується чорно-білий, в них поживають небо та трава, як плетиво могутній богинвілій, їм до снаги беззодні поплести, над прірвою дорогу нам створивши, чи до душ думи наші Богу донести. Вони всесильні, ефемерні вірші. С весною всех люблю. Мне вас поздравить нужно не по календарю, а потому что, а просто потому что так хочется, друзья, всем пожелать весною тепла, любви, добра и крыльев за спиной, счастливых светлых дней, без всяческих печали. И чтобы чуть родней мы все друг другу стали. И пограничный столб, чтоб не был нам помехой, и за единый стол с хорошим человеком мы нынешней весной смогли бы сесть и выпить за мир и за покой. И чтоб помог нам выжить Господь среди огня и тури несусветной, дай Бог нам всем ума весною этой светлой, дай Бог не озвереть, терпения набраться. Слова весна и смерть несовместимы, братцы, с надеждой из вас, с весной, друзья, всех вер и звали. Вы навсегда со мной, а мы, конечно, с вами. Доброго вечора, дорогі друзі. Ми раді бачити вас сьогодні з нами. У минулому році ми започаткували спільний проєкт «Поезія, весна, кохання». І судячи з відгуків та з того, що ви тут, проєкт вдалий. Тому сьогодні ми з вами, а ви з нами. Ми дуже раді бачити вас сьогодні в залі, ось ці улыбчиві, замечательні, прекрасні лица, почитателі поезії. Наше непростое время искусства – это то, что позволяет взглянуть на мир с его лучшей стороны. Вы почуете сегодня частину вершин, написанных нами за последний год и краще на наш погляд. Дуже вдячны вам за то, что вы сегодня с нами. Мы чекали этой встречи, чтобы набраться сил для натхнения. На этой встрече мы не будем читать стихи о войне и политике. Давайте поговорим сегодня просто о жизни, о весне, о любви, об общечеловеческих ценностях, которые нам все необходимы. Мы очень хотим, чтобы вам сегодня с нами было тепло, уютно и весело. И перед тем, как начинать уже читать, мы хотим поблагодарить коллектив музея сегодня, который предоставил нам этот зал. Предоставил аппаратуру. Мы хотим поблагодарить первую школу Наталью Николаевну Нет сегодня, которая дала нам пульт, вот этот, который мы искали по всему городу, но наконец-то нашли. Вот. И всем вам большое спасибо. Я как-то вот, знаете, что хотелось бы еще сегодня сказать? Что все-таки в нашем городе есть люди, которые как-то воспринимают еще слово, литературу. Спасибо вам огромное, что вы сегодня с нами. Мы начинаем. Хорошего вечера вам. Мы вас любим. Касаюсь, оживляю пустынный лист, и вот уже цветы, не тронутость пространства, прорастают. Дождь вертикальный, радужная взвесь, блик мотылька, тропиночек извивы. И вот уже так тесно чувством здесь переполняют лист нетерпеливый. Им хочется потрогать звук, рассвет, соприкоснуться с небом и травою, глядеть на солнце весляной просвет, пока пишу я стих, мечтать со мною. Простой листок, но слышен звонкий смех, касание букв, слова летят, как милость, и вписан стих особый человек, с которым жизнь сто раз переменилось. Касание букв,
запутавшийся свет обычных слов, произнесенных нами, и взбал наших несбывшихся примет, которые мы вряд ли верим сами. Нет пустоты. Исчерканный листок заполнен жизнью, красками и снами. И потаенный смысл поспешных строк превыше слов, закрытых за словами. Щемлива мить, у небі лебедина кружляє пара, березень, капіш, ласкате сонце, як рудий хлопчина, вимірює калюжні босоніж. Струмки води, проміння, пару, диму, в намистинах шпаків дерев гілля, синиться, мов мольфарбі, що є диво. Весна прийде, як янгол іздаля, і оживить довкілля, крига скресне, розтане сніг, як хворобливі сни, та пролісок, як Божий син воскресне від подиху цілющого весни. Ігра в стихі весомою казалась, но вся весомость, как весенний лед, растаяла, и смыслы все смешались, и ничего никто не разберет в словах затертых, смазанных, размытых, в словах, чей дух почти неуловим, зачеркнутых и проклятых, забытых, как запахи любимых прежде вин, как голоса любимых прежде нами, как запах кожи нежной, смех и взгляд. Я наигрался позарез словами, и спел я вдоволь стихотворный яд. Нет ничего, чего б не огласили слова, да тошно, веско, да минут, пусть невесомо, но такая сила сокрыта в них, играючи со мной, и сталь, и дуб, и скалы изувечат, сотрут народов меж веками след и вывернут всю душу человечью, чтобы вложиться в заданный сюжет. Шаблонные дома глядят сквозь ветки, синичий гомон слышится звончей, отчетливые наброски и пометки грядущего цветения и речи. Отчетливые звучания колоколен тревожат слух шаги колоколов, апрель, так неизлечимо болен отсутствием, избыточностью слов. Как мало слов, как много, аж до дрожи, серебряной поэзией больна душа моя, и каждый слог дороже, чем жизнь, и ощущается сполна в словах предвосхищения открытий, огранком мыслей, душ, мечтаний, снов, чеканка стихотворная на иди. Апрель, апрель, мне не хватает слов. Душа полна, и вместе с тем пустынно, весенний дух, болезнь на душе, поэзия и пропасть, и вершина. Не сотни жизней прожиты уже. Оплаканной грозой и птичьим пением, воспеты первоцветы и любовь 100 000 раз, но с рьяным нетерпением они их воспевают вновь и вновь. И только я, как подзаборный нищий, подачи ждут. Мне не хватает слов, ветров, дождя, всей грамоты синичей воспеть тебя и высказать любовь. Думаю, що автор читає вірші, і для того, щоб не заснули її, а якщо подобається, то можна і поаплодувати за це. Конечно же, весна опять придет. Освободи из снеговых объятий полмира и оконный переплет, и станет мир привычней и понятней. Но пока в феврале холода, пейзаж застыл, как налетел на рифы фрегат, и умерз, но умерз не навсегда, твердит листу бумаги черный грифель. Рождаются полночные стихи, как жизнь под снегом зелени озимой, как робкий пульс всех будущих стихий, в словах пока почти невыразимых.
Еще для чувств нет подходящих слов, еще ложатся строки, как попало, но будут души рвать, как цвет с кустов. Ах, сколько цвета вешнего пропало, обретшие и плоть, и дух стихи, и веру смысл, обретший между строчек, переродятся слезы и грехи весной в надежды девственный цветочек. Но пока февраль и холода, слова летят, как корабли на рифы, и губит ночь, как черная вода. Их оживляет карандашный грифель. Прекрасные новеллы марта Капель читала наизусть, в волнении сбиваясь старта. Сбиваясь, Господи, допусть. Какое дело мне до сбоев и срыва голосов порой? Стихи о снеге? Нет, них двое в любви увязли с головой. О том, как женщину-мужчина любя ласкал, и ночь дотла за миг сгорала, как лучина. О том, как гибкие тела по грязном мартовском запое измял безжалостно пасти, сливались нежно меж собой под неуемную капель. Весной березень співа ручай, дзвенит капіш, синичі кличуть сонце, граки вкружає в небі чорний грай, в прозорому, як вимите віконце. П'янки вітри духмяні, запашні, нортують так, що хочеться злетіти, і з ними ввис безстрілому мені. Та разом з ними в гілі шаленіти, беріз, дубів, осип та яворів, та жадібно фіалковий дух пити. О, Боже мій, о, як би я хотів за сотні літ хоч проліском пожити. Апрель пронзительний, острий, пространство пробует на ощупь кольчугой нової ветвей і наконечниками рощі. Драконі зуби мурава сквозь слой оживший прорастает, и в сердце просятся слова, что для стихов так не хватает. И в душу просятся, как вдох, и вязнут, как смола на деснах, они теряются, как вздох, в янтарно-медных стройных соснах. Мне не хватает люди, слов, так многого не понимаю. На память, как катрен стихов, я этот миг запоминаю. Дощем у душі усе довкола, знайоме із дитячих давніх літ, хати, дорога, лине матіоли, духмяне соло, і мальви через плід вдивляються, а хто-то на дорозі, і впізнаючи тягнуться навстріч, поважний зустрічає на порозі лискучий кіт, чорнющий, наче ніч. Старенька хата пахне свіжа глина, як вишиванці стіни у вапні, і горниця, як вишивка, калина, до білих стін, як жаль, що лиш у сні. Я слушаю, как орал глухой поэт, слагать стихи красивые мастак, и покоривший этим интернет. Не подбирайте брошенных собак. Мол, предали и так уже, без вас. Кафешный люд молчал, поэт задорный, читал и демонстрировал анфас, окончив стих кровавой живодерни. Не приручайте брошенных, нельзя, не отогреть озлобленные души. А как же мы, будем с тобой, друзья? Я тронул поводок, уйдем-ка лучше. Мы рядом шли, мы шли к себе домой.
Октябрь листву ронял без чувства меры. Нас предали обоих, но с тобой вновь обрели друзей и чувство веры промотлым днем. В начале декабря твой взгляд меня заметил из немногих. Ты отогрел щенка, а я тебя, хоть ты похож на бросивших двухногих. Замедляет ток крови по венам, дыхание, шаг. Заставляя себя в непогожий октябрь влюбляться. По осеннему скверу идешь, никуда не спеша, чтоб согражданам рядом снующим не уподобляться. Вдох и выдох, затяжка, и струйкой прозрачный дым, словно призрак души поднимается ввысь невесомо, как пластинку заела, курильщик умрет молодым. Повторяешь беззвучно затертый, как денежка, слоган. Умирают и так молодые, виной не добавь, убеждаешь себя. Но ушла, не пожившая толком, все твердившая, что не убьет, ни за что ее рак. 18 часов операция, дело на полку. Не привыкнуть никак, что хирург – это вовсе не Бог. Хоть частенько творишь чудеса, и такое бывает. При удачном исходе ликуешь, что смерть превозмог. Не сегодня, сегодня в груди так по два не хватает. Замедляет ток крови по венам, дыхание, шаг. Ты идешь, проклиная свой выбор, судьбу и работу. Но хотя ты не Бог, попытаешься все же дать шанс. И 16-й девочке с ликом Мадонны в субботу. Цей вірш написаний по відомій багатьом з інтернету притчі. Називається «Кузнець і смерть». Кузнец увидел смерть в дверях и вытер пот рукой. Со лба сказал: «Видать, пора, ведь ты за мной пришла». Но прозвучало: «Не спеши, пока не за тобой. Мне бы подправить инструмент». «Садись, коли вошла». Не веря в то, что не за ним, в усап он прятал страх, возился с лезвием полдня, равнял, клепал, точил. Так странно, что творил косу, держу в своих руках. Как много душ губила ты, отважившись, спросил. Смерть хохотнула: «Не одной, но не поверишь ты, вы сами губите себя пороками, войной. Я прежде на дороге в рай дарила всем цветы. Смотрись, кузнец, как я страшна, что сделала со мной не время, нет, людское зло. Смотри, кузнец, смотри». Смерть повернулась, чтобы уйти. «Хочу тебя спросить», — шепнул кузнец ей вслед, «зачем коса мне знать, чтоб на нехоженой давно тропе бурьян скосить?» Опешил мастер: «На какой? Какой ведущий брат?» Мы говорим о прихоти и сны, дожде, знакомых, коммунальном счете, о том, что люди нынче не ценны, о том, что совесть чести не в почете. Мы обсуждаем курс валют и жуть очередных правительственных бредней с иронией. Мол, сдюжим как-нибудь, что этот бзик державный не последний. Мы говорим приличия формат, стараясь соблюдать, хотя и сложно. Бордель в стране так просится на мат, что сдерживаться просто невозможно. И чтоб в сердцах за грани заступать, в абстинентность с горя не свалиться, синдром души мы пробуем читать стихи, хотя так хочется напиться. Такой себе небритый, Бог синичий,
с кулечком круг, напротив ателье, как ману, раздавал в атаге птичий свои дары, приткнувшись на скамье. Морозно, снег, в пальто, видавшем виды, он кормит птиц, кто знает почему. Я, подойдя, дал деньги, он с обидой: не надо мне, для птиц возьму. Он ковылял в продмаг шальной улыбкой, кольнула мысль: за водкой, жаль, пропьет. Но возвратился вскоре не с бутылкой, с крупой в кульках, ссывая свой народ. Я покрасней откланялся, работа. Заметил друг, сколь просветлело лиц, взирающих, как кормит беззаботно синичий бог доверившихся птиц. У Иуды друзья были безупречны. Поль Валерий. Как во сне недосмотренном бесконечно лечу, как листочек, оторванный мотыльком на свечу, чьей-то радости сбывшейся, чьих-то сбывшихся грез, чьих-то глаз, недоснившихся до обиды и слез. Я лечу непрекаянный мимо старых ракет, кем-то трижды охайный, кем-то трижды забыт. Тонко тянется трещинка, горизонт по стеклу, где-то милая женщина тянет руки к теплу своего одиночества, к своей памяти. Лет. Ах, как жаль эту женщину! Разве кто-то согрет может быть одиночеством в комнатушке пустой? Колокольник оплатится тихой песней простой. Сердце полнится тайною непорочных ночей, свет над тайной вечерью и объятия друзей. Боль пронзает запястья мне и ступни босых ног. Мне бы только участие, но никто не помог. Я лечу над вселенную, между звезд, между строк, как искра за мгновение, проживая весь срок всех живущих и будущих, кто родится опять. Скатерть, свечи, 11. Где же я? Я распят. Цей вірш з'явився по переписці з людиною в інтернеті. І він дуже просив, щоб я це зачитав на цьому вечорі. Зимні дні все отчутливі, ближе. Полупрозрачним став старенький сад. Ягод, рябіни, алеї безстиже, світ, як на вороті слід от помад. Жизнь взлет. Не сложилось по сути, встречи, потери. В итоге один. Вновь, как в начале пути на распутье, жгучей настойкой не вышибить клин горьких потерь, равнодушие, сплина. Мало осталось родных мне людей, не дал мне Бог ни дочурки, ни сына, и отобрал самых верных друзей. Осень. Унылое небо проточно, яблочный жемчуг рассыпан в траве, вызревший, спелый, светящийся сочно в том уносимой ветрами листве. Раннюю стужу сулит равнодушно, в радиоточке отметил Бог. Ворот рванул, в тесной кухоньке душно. Дверь приоткрыл, я ступил за порог, в мир окунувшись иной в одночасье, в свет невесомый, как в лужицах лед. В полузабытое детское счастье, где меня ласково мама зовет. Днем все заботы, глаза становимны, смена сезонов совсем не беда. И все друзья и враги так невинны, как дождевая в надеждах вода. Ветви даруют плодов скороспелость, и перепачкан от мякоти рот. В нем взгляд девичий, награда за смелость, звуки вселенной понятны. Без снов кто-то окликнул, разрушивши словом миг или вечность, пойди ты, пойми. Точно за точкой пронзила ознобом боль, затерявшись осколком.
груди. Присвяченный Сереже Доскачу. Разбегается эхо, ау, оседая причушные донья, и как пыль, залегая в траву, застревает занозой в ладонях. Так и хочется тронуть, как лист, стихотворную выдумку слова. Я прошу, зачитай стих, вершист, чтобы сердце исплакалось снова. Ты находишь слова, чтоб насквозь грудь пронзая врезались в заплечья, чтоб они проникали, как гвоздь, в древесину сквозь плоть человечью. Чтобы слезы срывались с ресниц от тоски, от радости. Знаешь, сколь светлеет, нет, светится лиц, в час, когда свои верши читаешь. Спасибо. Я шукаю тебя среди тысяч несхожих, на вокзалах, в метро, на проспектах нічних, в нескінченнім потоці авто, перехожих, відображених в тінях, на хвилях річних. Де ти? Де ти? Скажи. Я від болю стомився, в марних спробах знайти серед тисяч очей. Знала б ти, як я Богу за тебе молився, знала б ти, скільки спливло в безсонні ночей. Я шукаю тебе, між зірок, озовися. Я у розпачу плачу, та чую, як ти усе добре шепочеш, то сон лиш наснився, і цілуючи лагідно, спи, любий, спи. Многоточним зв'язд з пространством ночної ізмірів. Кофе пью, размышляю о прошлом, колечко верчу на цепочке 500, неразборчивые пролы, поверим, что все раны зажили и свидеться снова хочу. Правота, а к чему выяснять, чем правдивый и краше? В СМС-ке строчу, я, конечно, не прав, извини. Помнишь первую встречу и место заветное наше? Приглашаю тебя на свидание. Ровно к 7. 7:15. Глазами входящих встречая, не верю, что причины для встречи в моем СМС не нашла. 7. Неважно. Мелькнул силуэт и зонтик за дверью. Я комок проглотил. Еле-еле, когда ты вошла. Перед тем, как передать слово Сереже Господу, я хочу зачитать одно его верша. А ты только предстал, что она не твоя. По утрам просыпаешься с нею, не ты. Не к тебе прижимается смехом звеня, вовсе не от тебя принимают цветы. Не тебе греет ужинный стиль постель, не с тобой обсуждает проблемы свои, не тебе говорит, как прошел ее день, и что снилось ей ночью до самой зари. СМС-ки игривые шлет не тебе, не тебе посвящают стихи и мечты, главное вовсе не ты в ее снах и судьбе, и на нежность ее претендуешь не ты. По ночам отдает свое тело, любя, не тебе, и плывет в облаках не с тобой, и целуешь чуть слышно во сне не тебя, прижимаясь к плечу своей теплой щекой. И не ты утираешь ей по вечерам слезы, что потекли вдруг неслышно из глаз, и бредешь с ней не ты по ночным площадям, и не ты ей твердишь о любви сотни раз. Не с тобой она хочет о счастье мечтать, не твои она ждет у порога шаги, а ты только представь, что она не твоя. Страшно? Больно? Не умочь? Ну тогда береги. Спасибо. Мы поехали дальше. Все, отдыхай пока. Спасая легко словами истерзанную планету от пыли любого хлама,
живут на земле, поэты. Им много не нужно в жизни, желания у них простые. Была б лишь открыта виза навечно в сердца людские. Хорей заменяя ямбом и парностью перекрестность от света настольной лампы. Они зажигают звезды, Господним теплом согреты. Покоя и сна, не зная, живут на земле поэты. Тихонько ее прощаю. Эпиграф. Игорь Губерман. С тех пор, как мир страниц возник, всегда везде одно и то же. На переплеты лучших книг уходит авторская кожа. Все так. Уходит прочь покой. И мысли разные тревожат. Да и на переплет порой уходит авторская кожа. И нужно многое терпеть. Спокойно, долго и отважно. Слов непослушных круговерть. Характер музы бесшабашный. Взрыв вдохновения, что вмиг все на своем пути сметает. И сердце безнадежный крик, когда сквозь пальцы ускользает. Казалось бы, такой шедевр. Но не судьба ему родиться. Уходит тихо он за дверь, чтобы никогда не возвратиться. Уходит, торопясь рассвет. Все нужно начинать сначала. Уходит пачка сигарет за 3 часа, как не бывало. Уходит сон и аппетит. Но взамен приходит милость. Так на земле свой век прожить, чтобы умирать не стыдно было. Посмотрите в окно рано утром. Заварите себе крепкий чай. Почешите котенка за ушком, улыбнитесь весне невзначай. Погуляйте чуть-чуть по Фейсбуку, посетите заброшенный сад. Не забудьте про старого друга, позвоните ему, будет рад. Почитайте хорошую книгу, с головой окунитесь в стихи. К черту сплетни, раздоры, интриги, прочь от скуки, хандры и тоски. В небесах полетайте немного, это очень полезно с утра. Соберитесь внезапно в дорогу, позабыв все, что было вчера. Жизнь должна и зимою, и летом вкусной быть, несмотря на года. Не сажайте ее на диету, ни на мир, ни на день, никогда. Вот это стихотворение, мне часто говорят такие вещи, я просто был ответчик такой, я не хочу комментироваться. «Как можешь жить ты ради мелочей?» – спросил меня мой друг. «Не понимаю. Ради зажженных ужин у свечей». Ради мечты, что в небо улетает. Это сейчас не ценится совсем, тебе придется в жизни очень трудно. Но как ты можешь жить без всяких схем и радоваться лишь тому, что утро тебя к себе прохладою манит? Ты выбрось за борт жизни сантименты, остался в прошлом веке ты старик. Тебе пора бы стать посовременней. А я ничего. Не могу другим я в жизни быть, вот вы меня убейте. Хочу любить, пока судьбой храним, и не копить на всякий случай деньги. Живу ради рассвета в 5 утра и красоты вечернего заката. Ради того, чтобы греться у костра и любоваться летним звездопадом. Ради безумных танцев под дождем. Ради того, чтобы пройти по краю безумия и тишины потом. Ради овсяного печенья в чаю. Ради того, чтобы появился стих в полночный час, так искренне и просто. Ради прочитанных хороших книг и ради фильмов, тех, что взяли Оскар. Ради того, чтобы назвать своей ту, без которой жизнь не представляю. Все так, живу я ради мелочей, но только как иначе жить, не знаю. Мечтайте, это лучшее, что есть на этой удивительной планете. Пока угрюмой жизни круговерт не оплела вас брошенную сетью. Мечтайте о хорошем, о большом, о том, что вам поможет непременно не стать обычным серым существом, взирающим с тоской на перемены. Мечтайте о свободе, о любви. Мечтает о начале всех свершений. Весны рассвет, адреналин в крови, защита от обидных поражений. Лелейте свою светлую мечту наперекор шипящему злословию. Еще я по секрету вам скажу, мечтать весьма полезно для здоровья. Пусть вас ведет вперед мечты стезя, волнительно, загадочно, тревожно. Стереть из жизни ничего нельзя, а вот дорисовать
вполне возможно. Леша. Мир спасет красота. Можно в это не верить. И смотреть ежедневно на один лишь закат. Закрывать на засов свои души и двери. Только все это тщетно. Мир спасет красота. Мир спасет красота при участии Бога. Хоть порой и тает в безнадеге мечта, но куда б ни вела нас по жизни дорога. За полшага до края мир спасет красота. Мир спасет красота. Без ненужных прелюдий, без надрывных призывов и считалки до ста. И коль всем нам спастись суждено с вами, люди, то без альтернативы мир спасет красота. Но вот эти вот, знаете, вот есть такие вещи, которые как бы Пушкина мы понимаем, да? Я помню «Чудное мгновение», вот сразу это Пушкин, да? Вот, какие-то вещи есть, которые определяют автора. Вот я просто, знаете, гениальные вещи. Я сейчас прочитаю два его стихотворения. Вот этот первый «Снег», я когда его прочитал, конечно, первый раз, я сказал, что дальше на всех вечерах я буду его читать сам. Он его не доносит. Ну, попытаемся. Круг замкнулся, вытропили звери. Выполнечит волку на заре. Он стоит, еще судьбе не веря. Первый снег ложится по земле. Не бежит, уводит свору дальше. От волчат, от логова, нее преданный. До смерти и без фальши. Перед ним открытое жневье, а за ним погоня, псы и люди. Увести подальше, увести. А иначе выводок погубят, чтобы шкуры волчьи унести. След петлист, жаль, первая поземка выдает, и хитрость ни к чему. Первый снег с наивностью ребенка. Егерей ведет, смеясь, к нему. Лай все ближе. Ближе смех и говор. Кровь и норов требуют дать бой. Оглянувшись в степь под гул моторов, он ведет погоню за собой. Он спешит, торопится быстрее увести подальше от волчат. Остерня впивается острее в лапы, и они кровоточат. Он бежит, не замечая боли. Перед взором нежная она, та, что любит пуще волчьей воли, спутница, подруга и жена. Страх играет жизнью в злые прятки. Хочется поддаться и залечь, но бежит с оглядкой, без оглядки, только раз поймал под шерсть картечь. А собачья свора ближе, ближе. Развернуться и задать им бой перед взором. Мать-волчица лижет четверых волчат, горда собой. Он бежит на грани и за грани. Только свора движется быстрее. Знать он пожил, и морозной ранью примет смерть натравленных зверей. Боль в загривке, навалилось тело. Волк охотнику в зрачки смотрел, и на то, как юный неумело целился, как лоб его вспотел. Умирать совсем не страшно, умирать совсем не страшно. Что капкан, что пуля или нож, я умру, но мне не это важно. Но взрастит волчица, молодежь, и они сильнее и крепче будут. А клыки длиннее и белее, и ничьей обиды не забудут. И меня, травивших егерей, а с добычей никакого толку. В клочья шкура и испорчен мех смолкли все. Растерзанному волку на глаза ложится первый снег. Браво! Вот это вот я решил его прочитать, это такое смешное стихотворение у него. Все, да? Про рыжего кота, я что-то его так люблю, это стихотворение, вот я... Тоже Ленина стихотворение. Если вдруг ты заметишь, что кто-то по крыше крадется, чуть касаясь опасно намокших листов черепиц, знай, что это не рыжий,
отважный охотник на птиц, а тот рыжий нахал, что лазит по ночам и дерется. Пред тобою, бросаясь на своры дворовых собак, я в отчаянии думаю, видит ли белая кошка, что сидит на каком-то своем этаже из окошка, что тот рыжий задиристый кот, ну совсем не слабак. Если вдруг ты заметишь, что кто-то по крышам крадется, чуть касаясь опасно намокших листов черепиц, ты взгляни на него из-под длинных пушистых ресниц. И я песню спою, что любовную песней зовется. Пусть кричат, что сошел я с ума, и не март на дворе, и все хором желают здоровья и всяческих благ. Я не скромный, на бис буду петь, под луны сырный флаг, а тебе и о марте на крыше, в снегу, в декабре. В этом году было 80 лет Владимиру Александровичу Высоцкому. Ну, вот под 0,7 его. Вот песня все знают, да? Набираю 0,7. Ты позволишь мне, друг? Ничего, что я так по-простому. Просто очень сегодня услышать хочу твою добрую, милую тому. Ведь ей было когда-то совсем нипочем, что опять повреждение на трассе. И шалила реле, и с ячейкой не все было в норме. Но ждать ты согласен был, чтобы только услышать хотя бы на чуток голос в трубке с французским прононсом. Неужели она мне не сможет помочь? Хоть связаться с тобою непросто. Ты и там, в Поднебесье, мой друг, на расклад, на концерт твой, вне всяческой моды, даже может Господь невзначай не попасть, коль не купит билет за полгода. Ты играешь и Гамлета там на разрыв с сумасшествием неповторимо, и хлопушу, и дерзкие антимиры. Ведь с тобой там, ведь с тобою там рядом Любимов. С днем рождения, друг, с днем рождения, брат. Мы с тобой лет как 40 знакомы. Набираем их всем, чтобы услышать тебя. Постараюсь, прошу тебя, Тома. Любите правильных мужчин и не совсем логичных женщин. Без всяких видимых причин. Лишь потому, что мир торжественный. Лишь потому, что никогда ничто уже не повторится. Уйдут за горизонт года. Но будут неизменно сниться ночами тихими, как ввысь, в которой даже звездам тесно, родные люди. Те, что жизнь вам подарила безвозмездно. Любите без оглядок на запреты мнений. Пока не кончилась весна, себе счастливыми позвольте побыть, не думая о том, что все умчится в бесконечность. И не копите на потом не расплескавшуюся нежность, пока ваш личный кинозал в тоске не покидает зритель, пока в душе живет мечта. Любите, слышите? Любите. Я сейчас хочу вот перейти таким вещам. Недавно наша, близкий нам человек, Доля, который три дня назад был день рождения, Надежда Ивановна. Ведь я не вижу ее. Я хочу прочитать стихотворение к ее дню рождения. Здоровья же для вас, Надея. Вы чудово, и все это знаете. Бог вам дав щедрую душу и крыла. Я вас щиро поздравляю с тим, що є у цьому світі. І бажаю вам днів прозорих, щоб ще років сто радіти світанковим іскристим зорям. Свій талант і своє мистецтво віддаєте ви щиро людям. Навіть пані Драгомерецька вас шанує і щиро любить. Я сразу главний атлетом України. Діти й соколи, що казати, вас обожнює пів планети, хто живе на землі завзято, і, звичайно, усі поети. Дай вам, Боже, добра і сили, хай всі біди вас обминають. З днем народження вас, Надія, ви чудова, і світ це знає.
О, как замечательно прочитал, пожелаем вам счастья, здоровья, наставы, творчести, успехи в работе. Вы зашли с такой вечеринкой, доброй, теплой людиной. Мы вас всегда любим. Надія Галіна, хочу сказати, що ця монограма вам зробила цю ляльку оберег. Художниця, велика, якою гордиться вся Шепетівка, Надія Єфремівна Еліу. І ось таку ексклюзивну з виставки, воно було в Києві на виставці «8 ляльок», одна з них – це вам. Від нас всіх. Хай завжди приносить вам любов, наснагу і любов до творчості. Я це надзвичайно вдячна. Я може зараз не знайду такі слів, бо такі почуття, що важко описати. Але скажу вам, моя люба студія Доля. Я буду старатися, щоб я не плакала. Коли я з вами зустрічаюся і торкаюся до вас своїм поглядом і своїм серцем, коли я слухаю ваші вірші, я забуваю про те, що я не буду сказати те слово одиноко. Не хочу я його говорити, тому що я з вами. Я вас люблю. Ви мені надаєте силу жити, творити, усміхатися. І взагалі я закохана в життя. І перш за все завдяки вам. Розумієте, коли читаєш ваші вірші, я вам скажу, буває інколи настільки важко, що, здається, життя зупиняється. Вже нічого не хочеться. Настільки буває якийсь такий смуток. І тут відкриваєш, як каже пан Сергій, Фейсбук, гуляєш по Фейсбуку і читаєш вірш. Та чого ти сумуєш? Таке життя прекрасне. Я вам дякую, я надзвичайно дякую. Я рада, що я з вами. І ви знаєте, Шепетівка повинна пишатися, бо в Шепетівці дуже багато творчих людей, які пишуть вірші, які пишуть музику, які надзвичайно пишуть гарні картини. У нас є чудові художники. І ви знаєте, я мрію про той час, коли в нас ми будемо святкувати День міста чи День незалежності, і ми не будемо запрошувати чужих артистів, а ми виставимо наш талант Шепетівки, і будемо всі цим пишатися. Ми маємо чим пишатися, і ми повинні, зобов'язані прославляти свою Шепетівку. І ви знаєте, як би там хто що не говорив, бо більше думають, аби було хліб і до хліба, але ви знаєте, коли є гарне слово, і коли ще на це слово покладена музика, повірте, правда ж, хочеться жити, творити. Я продовжую. Я просто сьогодні хотів так зробити таке, ще до того, як ми перейдемо до любви, ще три стихотворення. Леш, я дуже рад тебе бачити. Я хочу просто прочитати для тебе те, що я тебе читав на чесно. Это вот такие посвящения у меня есть. Я вообще всем пишу всегда, Не хочу сейчас проникновенно говорить банальными словами. Для меня уже одно бесценно, что имею честь сказать товарищ доброму простому человеку, чистому, как Божия слезинка, чей талант великий пахнет небом, чья душа прозрачна паутинки в ясный полдень призрачного лета, что в народе называют бабьем. И совсем не нужно быть поэтом, чтобы понять, что гений перед вами по судьбе, по сердцу, по картинам, тем, которым равных нет, похоже. Я уверен, что Господь гордится тем, что есть на этом свете, Лёша. Что желать? Боюсь, не вышло бы мало. Не красноречивым быть, рискую. Просто будь, и хватит для начала. Остальное как-то дорисуешь. Заканчивая этот блок, конечно, там Лёня мне там посвящал стихи, я прочитаю сейчас, я просто хочу сказать про этого человека, что, как про поэта говорить, видимо, не нужно, потому что все прекрасно понимают, совершенно гениальный парень, который сидит сейчас перед нами, я его очень люблю, это действительно мой лучший друг, и как человек,
Кто знает, тот знает. Да? Просто хочу сказать, что очень надежный человек, очень классный человек. Вот как бы вот дефицит таких людей сейчас в мире. Просто дефицит. Я его называю мой младший брат, я вот как бы. В общем, два стихотворения я ему сейчас читаю. И переходим к любви уже серьезно, тем. Ты в порядке сегодня, мой младшенький брат? На звонок не ответил, наверное, спишь. Я не стану тебя беспокоить зазря. Все равно ты мне к вечеру перезвонишь и расскажешь, как прожил сегодняшний день, насмехаясь над болью, которая вновь разухабилась, сволочь, и как тебе лень с ней бороться. И будешь писать про любовь. Да такую, что сердце в истоме замрет, да такую, что напрочь заставит забыть про грехи, за которые в жизни никто никогда уже нас ни за что не простит. Но я верю стихам твоим, как и тебе. Слушай, мигом ко мне мы их будем читать, как я рад, что ты есть в моей грешной судьбе. И не нужно, прошу, на погоду пенять, так что быстренько там приводи себя в плюс. Я тебе вызываю наш верный гарант. Мы сегодня разгоним чертя нашу грусть. Поспешу, я заждался, мой младшенький брат. Ну и вот это мы сейчас переходим к любви. Вот перед этим еще вот тоже у меня посвящение Ленечке. Открывайте по утрам занавески, обжигайтесь кипятком в 6 копейками. Представляйте себя частью Вселенной и не бойтесь быть с собой откровенными. Пейте кофе до того, как умыться. Повторяйте строки мудрых писателей. Заставляйте сердцу миру открыться и не верьте никаким предсказателям. Обжигайте мир своей улыбкой и танцуйте под любимую музыку. Не считая роковой ошибкой настроение вчерашнее грустное. Уважайте Вознесенского с Бродским, чтоб питать в себя, но самое лучшее. Пейте воду родниковую из горсти и звоните другу после полуночи, он обрадуется. Это уж точно. Проверял не раз. Работай правильно. Не давайте свою жизнь обесточить вопреки всем существующим правилам. Кто ты такая, чтоб я ежечасно, сутки, как и вечность, тебя вспоминал? Чувствуя скверно себя и несчастно, свой телефон без звонка поднимал. Я не просил ни во снах, ни у неба, чтобы в судьбу ты мою снизошла, ни подаянием, ни крошками хлеба, что ты во мне неприметном нашла. Я о тебе и ни сном, и ни духом, Господи Боже, болел не тобой. Кто ты такая, чтоб я поминутно грезил почти незнакомой такой? Словно сорвавшийся ветер осенний. Птица, влетевшая утром в окно, как затянувшийся танец последний после сеанса для взрослых в кино. Ты — незаполненный тоненький прочерк, ты — миллион непонятных стихий. Кто ты такая? Безбашенный почерк не рифмовал твое имя в стихи. Господи, Господи, кто ты такая? Полный раздрай. Может, ты только сон? Дрогнуло сердце. Тебе потакая, вспыхнул экран, зазвенел телефон. Моє ім'я – крупивний опік лютий. Луни щемливий зой та вітрові, снопливий поцілунок незабутий. Сполохана душа в безодній вій, сонець солодший, сонячне проміння, у мене сотні, тисячі облич, я невагомість, я важке каміння, я німота, я стоволосий клич. Наскрізь прозоре, як джерел волове, п'янке, гірке, гаряче, наче кров, кренуть не раз і вимовлюють у Бога. Моє ім'я проста земна любов. В изумрудных глазах не родинки, только что, объясни по ней. В них полет, в них любви бесинки, прижимаем, шепча к груди,
вот таких, на кострах сжигали. Неповадно, чтоб было впредь вам летать. Но вы летали, причисляли вас к клану ведьм. Эй, палач, подноси лучину, веселее смотри народ. Мы нашли для вины причину, чтоб закрыть окаянный рот. Ишь, удумала, песни пляски, на лугу разводить в посты. Доставала чертовка краски, на домах рисовала цветы. Признавалась сама, летала. По причине, неважно какой, а еще крест, крест, крест. Мечтала о любви земной. Цвет огня, цвет волос, бесовка. Не горят, отсырел дрова, приуныла вокруг тусовка. Точно ведьма летит молва. Полыхнула, возликовали и затихли, раздался смех. Вы мечтали, как я, летали, на костре я сгораю за всех. Ах, как корчилось алое пламя, бесновалась в экстазе толпа. Огонь лизнул ее белое платье, пробежал вдоль сухого столба. Расходились, насытившись люди, только девочка, косы медь, молча плакала. Я не забуду, я ведь тоже из клана ведь. Вот таких на кострах сжигали, с непонятной тайной глаз, ну а вы, слава Богу, летали. Я шепчу, окрыляя нас. Ты знаешь, не мастак я говорить, но вот сейчас не смейся, а послушай. Придумал повод я не уходить. Вид из окна на город ночью лучше из твоего. В моем ТВ-шный шпиль, многоэтажек, серые коробки и постоянный автодорный штиль авто, застрявших в вековечной пробке. Не смейся. Ну, серьезно говорю, уже урбанистическому богу меня отдашь? Нет? О, благодарю. Не отдала морозу, снегу, смогу. Давай кутнем. Постал цейлонский чай. Не важно, что к нему батон вчерашний. Прошу тебя, свет вешний не включай. С тобой вдвоем мне ничего не страшно. За окном 3 недели зима. Беспросветный декабрь. В сугробах утонули деревья, дома. Перед проспектного парка чащобы. И я тоже в снегах утонул, до весны мотыльком меж дурами, будто воздух морозный глотнул из письма твоего в инстаграме. Нет, в нем нет истязающих слов, стиль простой, не особенно вязкий, как бывает в матрешках из снов. Просто фильм, просто кончилась сказка. Снегопад, 8 дней, в окнах лед. Приручились за крошки синички. Знаешь, думал, что справлюсь, пройдет. Но знавить без тебя, без привычки. Ніж спита нами, як вино до дна. О, ти така, що серцю в грудях тісно, приваблива, зваблива і сумна. Та попри сум, найчарівніша, звісно. Але цей сум жартує все мене. О, як би знав, що більше не побачу, тебе ніколи знову вже ніде, усе б зробив би я інакше. На ніжне тіло шовкове обрання ти зодягла, промовивши, я мушу піти, вже час. Ознав би лише не я, що застібну не блискавку, а душу.
Сидишь по девчоночке, чуть угловато, как будто с тобою едва не знакомы. По комнате россыпь зерен заката, и комната кажется вся невесомой. В глазах твоих сотни и сотни галактик, они так похожи на очи Мадонны. Скажи, им не тесно в лесничьем окладе, ведь так глубоки, нет, точнее, бездонны. Ты смотришь так влажно, с опасной грустинкой, в глазах раздробленное в дребезге солнце, не ход без заката, нет, сполох лучинки, в колодец, светящий на самое донце, в них кажется холод упрятан навеки, безмерный, почти безмятежной вселенной, но я подхожу, и чуть дрогнули веки, и кончики пальцев в замке на коленке. О, как я люблю тайну этой вселенной в тебе, на века заключенную свыше, и то, как оттаивая постепенно от губ моих, ты утещеннее дышишь. Ты адепт йоги, самбо и лама. Ездишь, Ир, выбиваешь там 10, твоя мода вся напополам, секонд-хенд, дорогущие вещи, твои книги Овидий и Лем, кавардак музыкальных пристрастиях, улыбаясь, твердишь без проблем, где их море, и млеешь от счастья, разрулив, как иной бы не смог, нет в тебе сумасбродных интрижек, для тебя твой возлюбленный Бог наяву воплощенный из книжек. Ты и правда такая, как есть. Расскажи, кто ты в сердце, внутри? Идеал твоя женская месть для мужчин и для женщин других? Расскажи, я услышать готов, припирая вопросом к стене. Отвечаешь улыбкой без слов. Это ли важно? Иди же ко мне. Мной проиграна снова война, контрибуции чувством плачу. Спишь, отдав себя страсти до дна. Ты вправду такая, шепчу. Как по ножовщину бросаюсь и в этой жизни круговерть, и от нее не отрекаюсь, не настоящим и не впредь. Но суд мирской, ах, люди, люди, неумолимая молва сто раз охает и осудит, что я мол, сорная трава. Ты знаешь, вовсе мне не страшно ни исповедаться, ни жить мгновением этим и вчерашним, не взбалмошность твою любить. В ответ могу лишь улыбаться на укоризну шалыгань, в репе волос спуская пальцы, всем отвечать, а жизнь не дрянь. Я за слова свои в ответе и за поступки головой. Пусть говорят, он в поле ветер, но ты ведь знаешь, я другой. Лги подругам, соседям, другим, обо мне, о себе говоря, мол, ни капли тобой не любим, так, причуда в судьбе твоей я. И сживай, как тату, как ожог, прикасание губ, рук и слов, изгоняй, словно грешника Бог, из Эдема души, глаз и снов. Уничтожь мои вещи, сожги, и замок замени на входной, если легче, любимая, лги, что тебя осчастливил другой. Лги другим, люди падки на ложь, не себе. Я ведь тоже не смог. Жги, что хочешь, но фото не трожь с моим адресом наискосок. Аватарка из комикса «Супергерой». Я завел для тебя со стихами страничку, утешаясь нелепой, быть может, игрой, предложи подружиться посланием в личку. От тебя даже краденые весточки рад,
прорывая блокады душевной граниту, Смайл оставил, как высшую степень наград. Ты читаешь стихи, посещая страницу. Все без подписи. Автор, пишу интернет. А стихи все, конечно, мои, из блокнотов. Сочинил без тебя их в последний момент. Жизнь тогда показалась оборванной нотой. Беспросветный, как сумрак, как с неба вода. Ты ушла в бытие, разуверившись в бытие, вся на грани, а может, за гранью, когда чувства все оказались, как пиксели, биты. Ты читаешь стихи, удивляясь тому, как безвестный поэт угадал все оттенки сокровеннейшие, что почти никому. Пересуждаем статус шедевры, нетленки. Любопытство не скрыто. Ты не пишешь в ЛС? Подскажите, кто автор? Не вы ли случайно? Отвечаю. Не знаю. Инет – темный лес. Аватарки хранят очень ревностно тайны. А было так. Осенний парк пестрел. Пастели смальта, витражей осколки и рыжий всполох листвяной летел, как волосы, отвергнув все заколки, как волосы твои. Случился сбой в событиях, в пространстве и понятиях. Мы заблудились в осени с тобой, в глазах, в устах, в неистовых объятиях. Нет, все не так. Не то сказать хотел. Затмение душ случилось, мы, как птицы, метались в тесных клетях наших тел, мечтая и боясь смести границы условностей, придуманных до нас, свобод и несвобод, приличий, так-то. Случился сбой, мы выпали на час или на век из временного так-то. Угловато здесь шла, и веснушки некрупные шли, и коленки, и локти в зеленке, как раз в колер глаз. Из одежды любила футболки и синие ли. На физре обгоняла играючи, в кроссе весь класс. Длинноногая, дылда, хотя не была таковой. 1,72 м, плюс не очень высокий каблук. В школьном платье немного смешна, с непослушной копной. Как стеснялась своих утонченных, изысканных рук. Подросла, в смысле опыта. Носит небесный ли. Дважды сбегла замуж Кинуша, киношный артист. Сократила прекрасное имя до краткого ли. Разлюбила Шопена, влюбилась в неистовый твист. Непослушные волосы те же, опасней стал яд. В изумрудных глазах притягательность самки голодной. Выбирала мужчину на ночь, подарив только взгляд. Уходя по утрам, ощущала эйфор и свободу. Возвращаясь домой, забиралась под душ и в постель. Открывала сценеку, в наушниках слушала добу. Засыпая, смакуя релакс, как во рту карамель. Так была, так похожа была на когда-точную недотрогу. Порыву из нежных соцветий сирени, сомбреро заломленной к югу луны, ты входишь, садишься ко мне на колени и смотришь, как смотрят, не зная вины. Губами касаешься губ и овала, сосуда, тончайшего с темным вином, лаская круглое тело бокала. О, как ты прекрасна в порыву одном! Ты медленно-медленно, пальчиком нежным, проводишь по прядям, по шее, груди, и узел тугой распускаешь небрежно, и шепчешь смелее, меня перегуби. Внезапно нахлынув тропический ливень, от мира укроет наш маленький рай, лишь молнии да исторический бивень подденет на гибкий серебряный край, и ветер подхватит парео и бросит
в лицо океану, и тот заревет. Но кто его боль утолит, и кто спросит, кого в забытьи безнадежно зовет? Послевкусие чувств, вкус молчания, слов, понимание, ссора, затем примирений, послевкусие всех незапомненных снов, как полеты в просторы иных измерений. Послевкусие всех нанесенных обид, правды, лжи, грани поздно порой различаем. Различим мы старательно, делаем вид, что неведение или же не замечаем. Послевкусие нежности, страсти, любви, расставаний и встреч, поцелуев, касаний, выжигающих рай, очень хрупкий в груди. Послевкусие в душу вонзенных признаний, все в прошедшем старательно мы говорим, убеждая себя, что и так мы прошедшие. Не распробовал вкус, а давай повторим, все опять пригнул мир наших чувств сумасшедший. О нем сохранить не сумеем, как дети. Мы тайны в любовь из Эдема сбежавших, из суетной эры компьютерной сети. Глаза предадут до рассвета не спавших. Волшебное время, июльское утро, в сиреневой дымке заря трепыхает, почти невесомо, стрекозкой, как будто, когда свои крылья огнем обжигает. В окно лезут запахи южного лета, садовые мальвы и тень кипариса. Лишь в нежность объятий моих ты одета и в простынь расцветки цветущих ирисов. Сквозь сумрак рассветные черты проступают и линии тела, губами касаюсь со стол, ощущая, как отвертеваю. Я пью тебя жадно. Нет, я упиваюсь. В бездонное лето с планетой сорвемся, друг в друга вжимаясь неистовой силой. Осеннее небо мы не разобьемся. Ты шепчешь, что сделал тебя я счастливой. И в миг, когда оба достигнем мы мили, устал от соитий, порой запредельных, похожий по цвету на цвет карамели, черкнет мое тело сосок затверделый. Люди, ну гениально же, правда? Дождь осенний и взгляды скользящие, что-то было в глазах твоих славное, сердце ёкнуло, вот, настоящее, не случайное, самое-самое. Разве ты мне судьбою обещана? Не гадаю, ведь мы же бессильные, перед промыслом свыше и женщины. Пропадаю с тобою, красивая, перепутанные накрепко, связаны души, мысли, звонки исходящие, все, что сказано нами, не сказано. Мотыльки мы на отблеск летящие наших душ, на тепло запоздалое, даже нежность друг другу не поровну. Но ведь это же в жизни не главное, мы друг другом с тобой очарованы. Просчитанные графики жизни доцента. Кому быть и с кем, все расписанные роли. Бывают ли сбои? Всего 0,5%. Всего 0,5%, поверьте, не более. Полслова, полвзгляда. Мы график сломали, в статистике точной, столкнувших два тела с орбит параллельных процент аномалий. Статистика, черт, какое нам дело до выкладок точных, примеров, расчетов, когда на асфальте написано мелом такой плюс такая. Не сдали зачетом по 3 генометрии с физикой в целом. По краешку фола, статистики, крыши, скользим мы, не ведая правил скольжений, взлетаем, как птицы, все выше и выше, забьем на закон гравиопровержений. К
колдуем, сбывайтесь мечты всех поэтов, влюбленных, скитальков, мечтателей, мужа. Статистика даже для скучных процентов, процент аномалий, как воздух нам нужен. Еще одна любовь дана как шанс. Тебе, а может мне, какая разница? Сила судьба разлюбленных двух нас случайными. Конечно же, случаются случайности. Бывают чудеса, но с опытом все меньше в чудо верится. Гораздо проще верить в небеса и в то, что шарик под ногами вертится. Но мы с тобой забыл про боль и страх. Хватаемся за шанс любить отчаянно, под ливнем разминувшись, но в глазах друг друга разглядел почти нечаянно. Жизнь без любви, лишь тиканье часов, которые с упрямым постоянством отсчитывают время и пространство, ночей без сумасшедших светлых снов. Жизнь без любви, как ужин без свечей. И вроде сытый, но такой ненужный. Свет фонаря, блуждающий по лужам, а не луны в безумии ночей. Жизнь без любви по правилам игра, но скучная до ума помрачения. И никакого нет уже значения, что будет завтра, то же, что вчера. Жизнь без любви, погашенный дождем костер, тот, что вовек не разгорится. Конечно, без нее комфортно спится, но утром просыпаешься с трудом, поскольку день пришедший не готов признать тебя счастливым человеком. Жизнь без любви – проклятие навеки. Жизнь без любви – лишь тиканье часов. Часто женщины ругают мужчин, что не делают они первый шаг, что не дарят, как положено им, миллионы алых роз просто так. Сиренады не поют под окном и, увы, не посвящают стихи, не целуют чуть дыша перед сном и не балуют вниманием своим, не хотят играть с судьбой под давки и идут хоть постепенно, но вверх, оставляя для себя островки, куда доступ ограничен для всех. Может быть, мужчина и не святой, но при всех его грехах видит Бог. Ради женщины на все он готов, если рядом с нею не одинок. Про возраст женщины, пока ты до любви еще дошел до носу. Сколько ей? Да вы право спятили. Вот уж точно, какая разница. Она годы свои не прятала. И как в молодости красавица. Не торопится к покаянию. Извинит, как золотая денежка, претендуя всерьез на звание самой лучшей на свете женщины. Никогда в ее жизни не было все разложено да по полочкам. Но зато в глазах море нежности и одета всегда с иголочки. Обжигалась, куда ж без этого. Не спала по ночам, отчаявшись. И казалось тогда планета ей от морей и до гор печальная. Тот глупец, кто гадать старается, сколько лет ей все точно вымерев. Возраст женщины измеряется ее планом на вечер нынешний. Ты знаешь меня лучше, чем я сам. Ты в жизнь мою вошла тихонько, медленно. Я жизнь сверяю по твоим часам, хоть и бываю временами ветреным, несносным, суматошным, боже мой. Но ты прощаешь все мои нелепости и ждешь, забыв про сон и про покой, купая в каждодневной поздней нежности. Меня к тебе привел за руку Бог однажды на исходе дня весеннего и приказал, поскольку очень строг, любить до половыдоха последнего. Твою любовь в ладонях я держу, она играет, как на небе радуга, и завтра, как обычно, разбужу тебя звоночком на рассвете, ладушки. Я, поверь мне, тебя не искал, ты пришла ко мне сказочной ночью, и прозрачной рукою бокал подняла за любовь нашу молча, обняла, осторожно легла, тихо рядышком, около сердца. Прошептала такие слова, что я смог наконец отогреться от метели отчаянных зим и такой надоевшей простуды.
Ты спасла меня взглядом своим, вдруг явившаяся из ниоткуда. Поселилась в стихах и мечтах. Так божественно и откровенно, проронив стихой грустью в глазах, не кури натощак, это вредно. Слушай, ты мне сегодня приснись, я тебя зацелую стихами. И еще знаю, что вся моя жизнь будет пахнуть твоими духами. Сегодня я думал, что что-то случилось с тобой. Хоть знал, что об этом нельзя было думать, но все же прошло трое суток, как твой замолчал телефон, и я потихоньку с катушек слетать стал похожим. Так было страшно, как мысль, что ты больше меня, забыв мои ласки, любить не захочешь вовеки. Нет, было страшнее, как будто разверзлась земля, и вздрогнули горы, и вдруг пересохли все реки. И стал я молиться Всевышнему, чтоб уберег тебя от беды он своей законной властью. Молчал телефон, а я делал сейчас все, что мог, поскольку не знал, где искать тебя в мире бурлящем. И я согласился на то, чего куча огня. Боялся, как самого страшного сна на рассвете, на то, что любить вдруг сейчас перестанешь меня. Лишь только живи и скажи мне, пожалуйста, где ты? Я засыпаю с мыслями о ней. Ее душой душа моя укрыта. Она мой ключик ото всех дверей. Война и мир. И мастер с Маргаритой. Она дает нам силы на двоих. И если б не она, давно бы точно среди доступных сладких, но чужих я душу свою напрочь обесточил. Она моя бессонница и боль. И нежность, обжигающая плечи. Она моя последняя любовь, пришедшая негаданно под вечер. Загадка, то, что мне не разгадать. Да и зачем? Себе спокойнее будут. Она надежда, надежда, Божья благодать. И светлый праздник среди серых будней не требует поблажек у судьбы, счастливая в любую непогоду. Я пробовал играть с ней, но, увы, мат ставит без проблем в 4 хода. Но я счастливый только потому, что для меня ее открыты двери, и что целуя мне лишь одному, тихонько шепчу, я люблю тебя. Тобі щось є, чого нема ні в кого. Твоя душа – твоя чарівний світ. З тобою квітне все живе навколо. Там, де здається квітнути не слід. Ти таємниця всіх країн планети. Таких, як ти, немає і в раю. І стане кожен чоловік поетом, коли побачить посмішку твою. Тебе не покохати неможливо. В твоїх очах всесвітня глибина. Ти чарівна, привітна, особлива. І байдуже, весела чи сумна. Твої уста солодкі до нестями, твій погляд наймиліший від усіх. Не розповім я звичними словами, як тішить серце твій веселий сміх. Велична панна, світла і іскриста, кохання, найтаємніше моє. Якби не знав тебе особисто, ніколи б не повірив, що ти є. Отакою. Чуть не знаю, что это. Монолог старшеклассницы. Вот как бы Сережка называется. Опять мой Сережка попал. Это не про себя, честно, это я просто. Опять мой Сережка попал в передрягу. Опять ему в драке расквасили нос. Но я помогу. Я привыкла быть рядом. Когда ему плохо, мне тоже. До слез. Его позову к себе делать уроки, чтоб четверть закончил без неудов он. В нем столько ужасных, нелепых пороков, но в классе зовут его все чемпион. Не, он не отличный. С большой натяжкой ему математичка ставит зачет. Из 5 класса он курит в затяжку, но тезку Есенина так вам прочтет, что сердце в груди изорвется на части. А после стремительно горлышку вверх, а как он поет под гитару Макарту. Не слышали? Ладно, прощу вам всех грех. Он славный, он добрый, мой милый Сережка. Хоть в жизни порой горячее огня. Ой, ладно, спешу. Он мне бросил в окошко снежок. Значит, ждет у подъезда меня. Он оставил записку с утра на столе. Только будь у меня, я прошу тебя очень. Ты живешь светлым облачком тихо во мне, моя светлая, чистая, поздняя осень. Не хотелось тебя на рассвете будить. Ты так сладко сопела с улыбкой детской, но мне нужно срочно сегодня лететь. Я тебе положил под подушку колечко.
Ты примерь его. Впору оно быть должно на твой тоненький, хрупкий, светящийся пальчик. А когда возвращусь, мы откроем вино и чуть-чуть пошалим в предвкушении счастья. Я люблю тебя так, как, как никто не любил, никого никогда на огромной планете. Я тебе привезу пару маленьких крыл. Для тебя обещал мне их северный ветер. Покурил у окна и шагнул за порог. Спрятал в сумку ключи, стал суровее и строже. Он вернется и сделает все для нее, для той женщины, что всех на свете дороже. Горечь неба, божья роса, чистая, безгрешная, молящая только об одном, чтоб все вокруг в счастье долгожданном искупались бы, дети, внуки, и у всех подруг, чтоб сложилось все, как полагается. Сколько весит женская мечта? Много, и еще, наверное, столько же. Перед ней любая высота кажется смешной и ничтожной. Что сравниться может жизнь с ней? Разве что, и то с большой натяжкой, торжество летящих журавлей до рассветность солнца восходящего. Сколько весит женская любовь, сильная, манящая, нетленная. Этого не скажет вам никто, только знаю, больше, чем вселенная. Она была такой недотрогой, что все мужчины замирали около ее непогрешимости немыслимой. Она была до одури таинственной. Слова роняла, словно капли дождика, была мечтой великого художника. За ней ходил он напрочь обезволенный, лишь для того, чтобы она позволила запечатлеть мазками кисти мастера свою улыбку, нежную и страстную, свои глаза, вводящие в прострацию всех в мире по закону гравитации. Она была игрива и застенчива, слезою Божьей. Пахнущая женщина, она была всегда такой разной, но неизменно откровенным праздником. Возьми ключи от сентября, не откажи, возьми на память, чтоб ты в него войти смогла, когда меня уже не станет. Тебе оставлю в нем свой стол, свечу и старенькое кресло, которым я писал взахлёб стихи о светлом поднебесье, о нашей сказке наяву, светящейся улыбкой томной. Ты передай там сентябрю, что я его волшебность помню. Смахни вокруг себя всю пыль, сентябрь ведь такой чистюля. Уверен я, он не забыл осенний запах поцелуя и упоительную страсть, что ты дарила без опаски, мне без остатки, растворяясь в истоме полуночной ласки. Он никому не скажет зря про наше неземное счастье. Возьми ключи от сентября и навещай его почаще. Однажды ты меня придумаешь в звенящей хрупкой тишине, и с этих пор ночами лунными я буду приходить во сне к тебе, уставший, неприкаянный, и вроде некого винить, придуманный тобой нечаянно, чтобы было с кем поговорить. С улыбкой счастливой девочки слова мне тихие шепнешь, на стол поставишь две тарелочки и в чай в две чашки разольешь. Раскроешь мне секреты запросто, а после скатерть теребя с испугом выдохнешь, пожалуйста, ты только не бросай меня. Да, я тебя себе придумала. Но удивляться погоди, что смотришь, я не полоумная, ты только в ночь не уходи. Я соглашусь, ничуть не думая, преображая быль мечту. Однажды ты меня придумаешь, однажды я тебя найду. Мне говорили, что есть женщины умнее тебя в 100 крат, милей, воспитанней, изысканней, красивей, с глазами, что легко затмят пылающий закат, с рассветом вместе, и что прелесть их всесильна. Мне говорили, что есть женщины, сводящие с ума от тел своих одной отброшенной тенью, и есть такие, кто нежнее и возвышеннее тебя, с волшебным обликом, похожим на видение. Мне говорили про таких, перед которыми молчать и восхищаться их красой я не устану. Они любовью поворачивать способны лики вспять, и для любого до безумия желанны. Твердили мне и про таких, в глубины чьих невинных душ и боги запросто заглядывать боятся, страшась нарушить их покой и вдохновение светлых муз. А я молчал, лишь тихонько улыбался. Мне говорили, что вокруг намного лучше есть других. Но непонятно было им, при всем их рвении,
что для меня была не выше ты всех женщин остальных. Это не так. Была ты выше всех сравнений. Это много. Сейчас. Как же красиво молчала она. В этом молчании было так много. Взгляд, поворот головы, тишина, светлая грусть перед дальней дорогой, свежесть дыхания, запах волос, тонкая жилка на бледном запястье, радость, которую ветер принес по приговору божественной власти. С ней я казался ничтожным себе и не желал никакого итога, кроме как сдаться немедленно в плен в это молчание на полувздохе. Слабой, покорной казалась она. Только такой не была, но играла роль безупречно, отдавшись сполна в руки судьбы, и беспечно летала за облаками, забыв про дела, ни на минуточку не обессилев. Как же красиво молчала она, женщина, самая лучшая в мире. Я понимаю, что мы уже немножко утомили, да, немножко, сейчас мы уже заканчиваем. Стильные мужчины пахнут дорогим, брендовым, изысканным парфюмом. Ну а я пропах дыханием твоим и вечерним тихим поцелуем. К черту эту модность и столичный стиль, к черту лоск и праздничность парада. Я вдыхаю черный, терпкий кокаин твоего пленительного взгляда. Слизываю страстность теплых нежных губ, мудрость слов, игривую улыбку. Мы с тобой, родная, встретились не вдруг, не случайно и не по ошибке. Приближаюсь молча, хищником к тебе, затаившись на одно мгновение, прижимаюсь сердцем я к твоей судьбе и к твоим божественным коленям, слушаю твой шепот в полной тишине, как молитву, как послание Бога, жду, когда приснишься мне в рассветном сне, хоть на полминуты, хоть немного. Деловой мужчина голубых кровей пахнет чванством, стилем и достатком, а счастливый пахнет женщиной своей. От макушки и до самых пяток. Еще пару стихотворений я тут прочитаю. Тут у меня есть такое как бы откровение женщины, от лица женщины. Буквально пару штучек. Ты никогда не любила меня. Знаешь, ты прав. Никогда не любила. Даже когда, не дождавшись тепла, по вечерам за тебя я молилась. Мерила кухню шагами в ночи. Жаль, только слез до утра не хватало. Я не любила тебя. Когда ты вдруг уходил, улыбнувшись, устала, без поцелуя и даже без слов. Щелкнув замком в тишине полуночной. Что ты? Какая же это любовь? Я не любила тебя. Это точно. Даже сквозь сон, открывая рывком двери, когда ты в безумии и страсти вдруг прилетал, как преступник, тайком, и обнимал без привычного «здравствуй». Даже тогда, когда я наперед знала, чем этот закончится вечер, все же пекла твой любимый пирог и зажигала тихонечко свечи. В спальню уютно стелила постель, платье утюжила, кофе варила, вычеркнул напрочь из жизни своей всех, в одночасье, по-женски красиво. Я не любила тебя, Боже мой, только молчать больше права не в силах. Я не любила тебя, я не любила, ты прав, мой родной, так как тебя никого не любила. У слепой тоски по ночам, это ведь не трудно тебе, за спасение я отдам в твои руки любовь свою, незапятнанную, как снег, в стынь морозную поутру. Бог простит мне мой шалый грех, я устала быть сильной, мне хоть немножко нежности дай, чтобы расправить крылья мечте. Приходи как-нибудь на чай, укради меня, уведи за собой в свой мир шальной, искупай в торжестве любви, тихой ласкою успокой, чтобы стало вдруг горячо от обрывков бесстыдных слов, чтобы ткнуться в твое плечо и забыть про тревожность снов. Подари мне, как Божий крест, свой октябрьский поцелуй, отвоюй меня у небес, я прошу тебя. Твоё. Ты меня разлюбил? Ни за что не поверю.
Даже если какое-то время за дверью я твоих торопливых шагов не услышу, ты меня разлюбил и по-прежнему дышишь? Странно. Только не рву я ночами на части свое сердце в немом ожидании счастья, а читаю разумные, добрые книжки. Ты меня разлюбил, ах ты мерзкий лунишка. Ведь себя не обманешь, не правда ли, милый? Это действо тебе ну, никак не по силам. Не старайся нарочито быть равнодушным, ничего не получится. Было бы лучше просто тихо признаться, ничем не рискуя, что тебе не прожить без моих поцелуев. Кстати, в спальне с моей ты забыл сигареты, извиняющую радость ушедшего лета. И когда ты вернешься, быть может, не скоро, я тебе возвращу все без лишних разборок и согрею с дороги, как я лишь умею. Ты меня разлюбил, ни за что не поверю. Я вредная, да? Только ты все равно не сердись. С тобой отныне я буду всегда и везде. Ведь ты меня сам допустил в свою грешную жизнь. Или, может, не ведал, что я не такая, как все. Не нужно меня получать, что я делать должна. И через колено ломать меня тоже нельзя. Я нежность свою отдала тебе, милый, сполна. В безумные ночи простуженного октября. Присядь-ка к столу, я вишневый пирог испекла. Такой, как ты любишь. У двери не стой, проходи. Тебя я, как Бога, сегодня весь вечер ждала. А то, что местами бываю несносной, прости. И хоть мой характер не сахар, сама признаю. Но я приличу к тебе мигом. Ты лишь позови и просто люби меня. Очень тебя я прошу. Такую, как я, невозможно терпеть без любви. Больше последнее. Ну, это вот, как я читал «Лёдин первый снег», вот та визиточка, да, я, и вот, вот это я тоже читаю на всех преступлениях, там, как бы, хлопцы, это до вас. Сьогодні хочу говорити, я тет-а-тет з чоловіками, щоб вам було для чого жити, кохайте жінку, до нестями. Ви зрозуміти це повинні, це не бравада і не жарти. Кохайте жінку, як богині, кохайте, вона того варта. Нехай вона життя полюбить і від самотності не плаче. Цілуйте очі, руки, губи, цілуйте. Вам вона віддячить. На все у світі Божа воля. У кожного своє на плечах. Кохати жінку – ваша доля і ваш обов'язок, до речі. Несіть троянди і цукерки, не тільки к ювілейним датам. Даруйте їй слова відверті. Влаштовуйте щоденне свято. Буває смуток свій без краю, вона упертістю рятує. Але я точно, хлопці, знаю, жінок холодних не існує. Це все дурня для ідіотів, що мозок кормлять свій байками. Але не про таких сьогодні. Я говорю, з чоловіками. Де б ми були, кохайте жінку. Вона багато чого вміє. А самі ліпші українки, ну це і дурень розуміє. Ви від кохання без зупинки не відмовляйтеся ні за що. Брати мої, кохайте жінку. Що може бути в світі краще? Ну, така офіційна частина у нас закінчилась. Я вам дуже дякую за увагу, трохи втомились. Григорій Васильович, якщо можна, ми знаємо, що ви хочете щось сказати. Я... Ну, друзі, насамперед хочу подякувати для пана Сергія, для пана Леоніда. Можна було багато говорити, але не дарма одна із найвеличніших книг світу починається із твердження. І було слово. Не дарма у всі часи найбільше любили і найбільше боялись тих, хто несе слово. І це, з одного боку, величезний талант, а з іншого боку, і величезна ноша вміти доносити слово. Я дякую вам за те, що сьогодні була можливість зупинитись в тому світі, який біжить шаленою швидкістю, але зупинитись не для того, щоб постояти, але для того, щоб встигнути подумати, встигнути осмислити, встигнути побачити те, чого не видно. І хоча говорять, що найбільша сила – це слово, ну це правда. Але і це слово повинно мати якусь матеріальну сущність.
І з великою повагою, з великою вдячністю, з великою гордістю, що ми можемо до того долучитись, ми оголошуємо, що даємо вам цей сертифікат на нашу участь у виданні вашої книги. Я дуже сподіваюся, що в нашій державі, в нашому суспільстві буде все більше і більше людей, які читають. Які не просто дивляться новини, які не просто дивляться телевізор, які не просто дивляться якісь щось, а які читають. Бо це найважливіше. Я дякую вам. Дякую. Дякую. О, отак. Ми дякуємо приватному підприємству «Феніксден» за не тільки за цю допомогу. Вони допомогли нам вони з рекламою. Вони допомогли з рекламою. Вони допомогли в оплаті відеозйомочки. Да. В общем, Дуріч, великий вам дякую. Вам дякую. Себе, що я отримала велике задоволення від вашого творчого вечора. Іде весна, і сьогодні так доречні в світі, коли ллється кров, іде війна, любов. Любов вселенська до батьківщини, до вітчизни, до місця, де ти живеш, до жінки, до матері. І все це є в ваших віршах. Ви знаєте, сьогодні ми зробили, вірніше, в особі підприємства Надії Іванівни крок до меценатства. Так хочеться, щоб мистецтво підтримували ті люди, які багаті і спалюють гроші, ну буквально на мізер, на тлі, на дорогі обручки, туфлі, сумки. І є депутати-мільйонери і в нас, щоб підійці. А люди, які несуть вічне слово, бо ми підемо, слово залишиться, вони безучасні. Я теж приєднуюся до слів подяки від долі, від всіх дольчан. Вам низький уклін, що ви зробили такий важливий перший крок. Ну і колись поети дарували вірші в альбом. Ну так як я поетеса і живу в інтернетному часі, я дарую вам месенджер. Тут в двох екземплярах, «День весни», «Любви» і «Творческого вечора» Сергія Довскача і Леоніда Жмурка, посвящение в месенджер. Признание. Еще не зрозуміло? Ні, я тут не читаю. Незабываемо, волнующе, интимно стучат сердца читателей, от откровений я не заряжаю нікому. Погано чуєте. Незабываемо волнующе, интимно стучать сердца читателей откровений ваших в ритм, в такт. Непредсказуемо, чувствительно, наивно пишут поклонницы восторг девчата. Это факт. Незабываемо, пронзительно, безумно ищут изъяны и русизмы в ритмах Собакевичи. Изысканно, волшебно и разумно отвечают Доскач и Жмурко даже в ночи. Непримиримо, страстно и крушительно пронзают образы о мире и войне. Ни холодно, ни жарко от них пока что зла носителям. Но слово, действие страшней оружия вдвойне. Неповторимо, уникально, неподвластно поселились два пегаса у друзей на ПМЖ, и теперь студийцам доли очень классно взлеты творчества ловить среди книжных стеллажей. Вы исцеляете любовью так роскошно, изумительно и неподдельно, источая стихами тонкий аромат, что не сказать,
что любим вас, мы упоительно и запредельно. Все равно, что отменить солнечный восход или чарующий закат. Ну, здесь два сердца. Пусть они, вот эти сердца, я уже по традиции дарю всем нашим дальчанам, как символ единения поэта с читателями. Пусть никогда оно у вас не болит. Пусть стучит только от радости, от счастья и любви. Ну и весна, зимой гусары пьют коньяк, а весной шампанское. Сережа Доскач и Ленечка Жмурко. От всей души мы вам благодарны за этот праздник, который вы подарили нам сегодня. Смотрите, как будто бы даже нет солнца, а на душе у всех солнечно. Ваши стихи о весне, казалось, даже пахнет весной в зале. Мы слышали шум леса и шум сада. Ваши стихи о любви, Леня, на разрыв, до слез в глазах. Спасибо большое. Как сказал великий писатель, сейте разумное, доброе, вечное. И вы его сеете. Посмотрите, все лица вдохновенны, все внимают вам. Я хочу вам пожелать, чтобы у вас всегда было много слушателей. И чтобы следующая встреча была в Доме культуры. И чтобы зал был полный. Мы прекрасно знаем, что для вас... Спасибо, что сегодня зал полный. Для ума очень полезна глюкоза. Очень полезна. И мы хотим в Галине Лаврентьевне вам преподнести, чтобы вы писали еще лучше и больше. Спасибо большое. Будьте крепкие и здоровые. Мы вас любим. Спасибо. Мы вас тоже любим. Ой, Алексей Павлович, я прошу прощения, мы подойдем, я знаю. Тут дядя Иван Магон. Сергея Петровича я знаю больше 30 лет. Доля знала в 4-й год. Я рад, что вы пришли сегодня. Я тебя вітаю и бажаю здоровья. Хорошо, спасибо, Владимир Иванович. Все, спасибо. Кто-то хочет еще что-то сказать, или уже будем разбирать. Мы дійсно за ці роки стали настільки близькими, настільки рідними, і дуже любимо. Ми вас теж любимо. Це правда. Ви такі різні, і вірші ваші різні, але дійсно приємна у вас така дружба. Відчувається, що дружба дуже щира. Сьогоднішній вечір настільки у ці години, я думаю, що всі отримали колосальне задоволення. І зовсім ніхто не втомився від ваших вірші. І ми ваші слухали і слухали. А нас і ще. Все, все, все. Я хочу побажати вам здоров'я, дякувати на банальному здоров'я. Хай Бог посилає вам ще багато таких муз, натхнення, любові, бажання писати і про нас, жінок, і взагалі, і про кохання, і взагалі про життя, і про всі це наше. Про всі питання, які можуть виникати. Я вас люблю, я вас вітаю, і я думаю, що слова зайві. Дуже приємно було з вами сьогодні зустрітися, хоч я вас бачу кожен день. Дякую. Точно, в такій обстановці це просто не перевершена зустріч. Дуже вдячна вам за гарні слова, за гарні вірші. Але Льончику повинна прочитати прошедше з минулим днем народження. А, минулим, так. Я казав, що поздравляю 2 місяці. Як було вчитувалося? Шов 7-й день. Так, шов 7-й день. Ви
ви кинула. Ну, це стосується Льонечка особисто, тому що він дійсно не перевершений. Твоє перо, як лезо бритви, як та вогнена зоря, як слово чарівне в молитві і як розірвана струна. Твої слова, як буревії, як хвилі сплес, як сонця близько. В них спів весняний солов'їний, зимовий віхоли розбіг. Гаї цвітуть, калина сильна. У них симфонія звучить, любов живе і шаленіє. Ну це у вас. У Бог любов живе і шаленіє, і біль загострено мовчить. У них дитинство, юність зріла, в них голос болю і часів. Кохання щире і грайливе, в них мандри і веселий сміх. В них шрами і сінці на спині, розкриста на душу навпіл. Голодні люди, п'яні, бідні, осінній падовист років. Тут зорі сяють аметистом, безсоння у словах твоїх, невтрачена відверта ніжність, що зібрана не в гармонії. Я вас вітаю. Гармонії вам у всьому, в житті, з людьми, з навколишнім. Бажаю вам всього найкращого. Бажаю вам ще от стільки багато, як ви написали, ще більше вдвічі. Талант ваш взагалі неосяжний. Ви дуже гарні, ви дуже щирі, ви дуже милі. Я вас вітаю і бажаю всього найкращого. Дякую. Тобі червоні. Дякую. А Сергію до білого світу родині. Хочу дуже подякувати за сьогоднішній вечір. Ну, як казала Ліна Костенко, поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі. І сьогодні ми всі з вами ще раз це побачили на прикладі наших колег по перу. Я дуже щаслива, що я маю честь з вами бути знайомою, тому що у вас є чому навчитися. І дійсно, ваші вірші про життя торкаються душі і серця. І навіть залишають сльози на очах. Я вам дуже щиро дякую, вітаю. Бажаю вам багато почитати. Да, і нових трошок. Шановні друзі, щоб від вас, від всіх нас, ми подякували Віру Васильівну, яка нас об'єднала в долю багато років тому. 100%. І кожен раз ми її будемо дякувати, що в нас є така дружна, творча родина, яка рухається, росте, набирає лету і мужніють крила. І нас чують, і нас уже люблять. Віра Васильівна, дякую. Можна я так з місця тільки скажу? Я, скажімо, студія «Доля», їй буде скоро 18 років. І Віра Васильівна проклала дуже багато зусиль для того, щоб об'єднати навколо себе талановитих людей. І разом з цим я хочу вам сказати, що в цьому залі є жінка, яка дуже причетна до студії «Доля». Вона на той час була заступником міського голови. Це Бунечко Нелі Льдостина. Вона працювала надзвичайно багато зусиль, щоб ця студія «Доля» існувала. І я вам скажу, що я особисто вам дуже дякую. Студія «Доля» вона об'єднала людей і дуже талановитих, і менш талановитих. Але ви знаєте, це не так суттєво. Ми коли туди приходимо, нас кожного усміхається і співає серце. І хочеться жити і творити. Наліозні, я вам так само дякую, як для Віри Васильовні, що ви отакі чудові жінки. Виявляєте, які ми жінки в Україні. Робіть дітку якнайбільше.
пише, ото, що написав пан Віра Васильівна, спасибі Вірі Васильівні, що живе доля. Знаєте, ідею можна народити, але її ж треба зреалізовувати. То зреалізовувала всю ідею доля. Хлопці, ви талановиті, ви геніальні, творіть, здоров'я вам, щастя, грамотні. Віршування грамотне, зачитуюся. І навіть я вхожу в ваші ці сайти, вхожу в ваші потаємні якісь скрабтички, де на вас там пишуть рецензії. І я все це читаю. І вся Україна про вас пише дуже гарно. Будуть такі у нас поети, буде в нас Україна, будуть жити наші українці добре, адже ми організовуємося і самі собі створюємося. А в подарунок я вам залишаю у Вірі Васильівні якісь там гроші на воду, бо вам же ж треба читати і весь час воду. Боже, знаєте, я хотіла вже вас, пані, завершити сказати, так? Я вбачаюся, знаєте, попробуйте покерувати такими людьми, а їх 93, такими як Надія Івановна. Коли ти йдеш об'являти Нелю Йосипівну, а тобі вже встають і розказують, що воно має бути. Це не всі такі. Їх зібрати було, це звичайно, коли ми збиралися. От з Надією Івановною ми самі дві старішини. Це було 18 років тому, 20 травня ми будемо святкувати. У мене є нагода сьогодні вас всіх запросити. А де ми будемо святкувати, ми визначимося, але обов'язково це свято відбудеться, можливо, навіть в цьому залі. Я хочу сказати, що це свято таке незвичне, тому що сьогодні багато різних свят державних, але ми їх святкуємо, напевно, вже більше не святкуємо останні роки, тому що ми всі більше тут на старшого покоління, ми колись чекали і Новий рік, всі інші свята, ми до них готувалися. І з кожним роком цих свят вони відбуваються, ну, трошки не так, як би ми хотіли. І, напевно, не завжди будять в нас душі оті почуття, які раніше вони ходили. Можливо, ми стали змінилися, світ змінився. Але сьогодні свято поезії – це те, що я всім вам дякую, що ви всі сьогодні прийшли. Послі послухати наших самих талановитих поетів. Одного сьогодні доля привела з Норільська. Інший народився в Херсонській області, але ми всі, я з Вінниччини, багато різних. Але сьогодні ми всі стали шепетівчанами, ми всі людям своє місто, ми його прикрашаємо. І нам надзвичайно приємно, коли приходять слухати. І коли ми 18 років назад, коли Нелі Йосипівна була заступником міського голови, а ми збиралися ще на квартирі, Лідії Васильівни Бабич покинули, це було десь 6 чоловік, з нами ще був отець Микола Качанівський, приходив нас слухати. Тоді ще був Київ. Василь Кравчук приїжджав. Так, ми ще читали. І ви знаєте, Нелі Йосипівна визиває, так, Віра Васильівна, що ви там виходите з того підпілля, починайте щось робити, в нас приїжджають люди, нас треба показати. Попробуйте при такій людині щось не організувати. Да, от воно так виходить, щоб хтось тебе десь щось ідеї показав, ти її реалізувала. Ну а далі, напевно, ми єдина організація, яка щонеділі, ми от четвер чи в середу ми збираємося щотижня і знаходимо, де читати вірші. Через то Сергія Петровича, його викладач, в Житомирі каже, як щотижня? А що там можна робити? А що можна читати? Мені ніхто не вірить, що що ви там робите? Каже, горілку там п'єте, чи що ви там робите? От, ну чесно, от ми, професор Віршов, там такий доктор наук, там всі діла, говорить, робите. Ну, я то скажу, збираємось. То, я хочу сказати, що всі пишуть вірші, пишуть прозу. У нас багато талановитих людей, а саме основне, що всі вони мають широку душу. І завжди вони стараються ділитися тим всім, що є в них в душі, саме з вами. Вам велика вдячність, що ви нас приходите слухати. Особливо Галину Лаврентіну сьогодні ми раді бачити. Ольгу Борісову, це наші старішини, які сьогодні з нами були 13 років, ні одного засідання не пропустили. Зараз за станом здоров'я вони трошки, як кажуть, не можуть прийти. І сьогодні Натуса Калата велика вдячність, він нас їх привіз, і він до нас приєднався, ми більше по інтернету ним спілкувалися. Сьогодні Ліни Васильівни Заєць, ми раді, вона постійно з нами приходить. Людина прийшла один раз, вона залишилася з нами назавжди. І ми дуже вдячні всім вам, що ви сьогодні в нас є, що ми могли б вам сказати гарне це слово поетичне. Ну а нашим поетам нових творчих успіхів і нашим меценатам, тому що ми надзвичайно вдячні Григорію Васильовичу, що людина десь відчула якусь струну душі і захотіла допомогти людям, які сьогодні ми, на жаль, не маємо стільки грошей, але маємо багато чого того, чого інші не можуть з іншими поділитися. Дякую вам. Thank you.
показати візом нашої долі, прийди сам і ще з ким. Я пішла з подругою. Це вони то кажуть, до води. Спасибо. І ви знаєте, ваша творчість, вона дає можливість дихати і жити. Я вам дуже дякую. Спасибо, Олена. Спасибо.